Всем привет! Сегодня у нас очередная распаковка. Пришел пакет с Фастека. Ну, давайте посмотрим, что у нас тут есть. Что у нас здесь? Здесь у нас коннектор. Взял его на Фастеке. 2 с лишним доллара. Сейчас не помню точно цену. Ну, будет ссылочка под видео. Кому надо будет, кому будет интересно, посмотрите. Взял я его для того, чтобы попробую заменить коннектор на IPv2S. Убил я там резьбу уже. Вот попробую заменить. Вот такой вот коннектор с подпружиненным пином латунным. Довольно глубокий ход, упругий. Мне нравится. Сам он стальной. С проточками для атомайзеров с нижним поддувом. Давайте его попробуем разобрать. Ну вот он. Сам коннектор. Здесь у нас минусовой контакт. Это я сейчас снимать не буду. Соберем пока до кучи. Установлю. Если получится установить, соответственно, я тогда покажу вам результат. Ну, теперь закрутим. Скрутим и посмотрим, что из этого у нас получится. Вот тут еще так вот он, оказывается, выкручивается. Вот так вот он у нас выглядит. То есть пружинка, сам коннектор. Ну, мы его собрали.